Зимняя форма одежды включает в себя четыре слоя основных. Это базовый слой, это утепляющий первый слой, утепляющий второй слой и верхний слой. Вся эта система года в зависимости от типа деятельности, будь это статика, будь это активная активная нагрузка. А, военнослужащий штаб, либо по распоряжению командира, мы сами понимаем, что разного уровня подготовка даже военнослужащих, которые его служат, либо по решению командира, а, эта форма одежды трансформируется в а, парад. Даже разработала шапка под шляпой, баб. То есть это модульная система. Шапка пошлемник, она эргономична, она закрывает зоны, которые подвержены переохлаждению, тоже влияет и создает вкладок, подкладку, под создает тепло. Но если метель, сильный борозд, поверх одевается капюшон. Когда у нас работа шапка, она работает на зимней шапке, она, скажем, позволит нам, наверное, уйти от такой вот, вот советской системы. Шапка очень теплая, простая. То есть это для экспериментов. Да, да, вот такая вот такая вот шапка. Шапка имеет три положения. Уши могут быть пристегнуты наполовину, прикрывая уши это поражение. Либо ходят и полностью вверх. Вот такое вот постоянное положение. Мембранные материалы используются современные. Шапка очень легкая, теплая. Э, влагу в себя не впитывает. То есть я представляю, что теплоносная В большом счете, еще тут пятисезонной ботинки сшитый утепли, утеплитель. Но утеплитель гораздо удобнее носить отдельно. У нас в единобоевом комплекте прописаны утепляющие носки вкладыши. То есть у нас это трекинговые носки, задачи которых в основном впитывать пот, испарение и так далее. Вот и из мембраны ткани утепляющие носки. Даже если ноги пробокли, у вас тут два комплекта. Эти носки синтетические синтетической ткани, они очень быстро сохнут, их можно даже просто выбить и влагать их будет. Что касательно куртки, мы продумали такие элементы, например, что, ну, мы все знаем, проблема сходить по нужде в полевых условиях. Что нам мешает? Да? То есть, если у нас идут подтяжки и какой-то полукомбинезон, то сделать это очень сложно, Где расстегивая, не снимая куртку. Либо переодеться, либо одеть утепляющий то есть у нас специальная подтяжка, в принципе, вы взяли их с американской армии, они очень удобно. Они позволяют снять штаны, при этом подтяжки останутся на вас. есть сделать свое дело. Достаточно быстро, а потом их опять идите. А, ну, мне кажется, это мой опыт подсказывает, что достаточно удобно и комфортно, и достаточно важно. Мы предполагаем, что верхний слой из материала супшел может носиться, начиная с октября. И может одеваться на базовые белье, либо на фриз. Утеплитель бы это, скорее всего, будет использовать только когда температура даже ниже, чем сейчас. То есть около минус 15 и Поэтому утеплитель съемный. И куртка может носиться сама куртка и сами полевые брюки. Из этой мембраны ткани могут носиться с октября и, наверное, по мае, по апрель, в зависимости от погодных условий. А теперь как бахи, перейдем к бахилам, бахилы утеплены сделаны из прочного материала полиамида, ну то есть в народе называется кардио. Сам по себе материал практически не промокает, э, не впитывает влагу. Внутренний утеплитель также сделан из синтетического материала, который ну, по своим свойствам по простому близок к Резиновая подошва со специальным, специальный протектор и специальное требование к резине противоскользять. То есть это именно зимняя резина которые не выдают на морозе. быстро снимаются, одеваются поверх ботинок, они имеют размерность, э, размеры, э, на несколько размеров один бахил, на три размера. Утяжка идет в зависимости, почему утяжка, потому что разные размеры и разные виды обуви можно использовать. мы сейчас разрабатываем и специальную горную обувь, и обувь для спецподразделений, она немножко другой конфигурации имеет, бахил универсальный. Пахил э, отрываем подошву ботинка от земли, внутрь не попадает грязь, снег, песок, холод, за счет утеплителя. Пахил быстро сохнет. похил защищает и ботинки, и верх брюч. Все вы знаете, да? Когда ходишь по полю, снег, грязь налипает, приходишь в теплое помещение, в что это все начинает у тебя на таять, затекать тебе вовнутрь. Пахил у до где Пришли, сняли, выбили поставили, они быстро высохли и так далее. Что важно, Резина по своим свойствам зимние примерно равна, э, по э, теплопроводности, равна 10. Считайте, что вы стоите на деревянном постели, Кроме того, внутри ботинка всегда плюсовая температура за счет собой резины, за счет э, э, воздушной прослойки между подошвой ботинок и э, низом. Таким образом, мы не получаем переохлаждение снизу, потому что начинаем оборвать себя снизу. Боковые утеплители и так далее. Вещь достаточно простая, комфортная, используется такая система для межсезонной многими армиями мира, американской армии, британцами, у нас будет такая же своя система. Сейчас испытания проводят у нас по этой области, многие его многие ее видели. но есть вариант, этого вот. а, тут другая колодка используется, убран стакан, но при этом оставлена защита что не баловаться. Я сам несколько раз ботинками хорошо прикладывался к люкам различных. Если бы не было защитного стакана, я бы остался без пальцев. Мы знаем, что очень важно, военный обувь во всем мире, то есть как разряду защитный обувь. мы не может воевать тапочка кроссовок. Есть случаи, вы сами об этом знаете, когда боец просто прыгает, прокалывает себе ногу, только потому что он захотел какие-то облегченки купить. И мы его эвакуировали вертолетом, в сколько это стоит государство. Только лишь потому, что он решил одеть какие-то кроссовки, ему якобы у них в них удобно. И в одной армии мира не разрешают носить ту обувь, которая не уставла, либо не утверждена министерством, как, он, как, и замена уставной. Это защита ног, это, да, извините, это здоровье людей. А здесь другая колодка, более спортивная. Все параметры сохранены старой обуви, то есть ноутбук. Почему ноутбук мы выбрали, многие спрашивают. Потому что ноутбук гораздо быстр, лучше вентилируется, гораздо быстрее сохнет. Кожаная лакированная обувь, если она все-таки промокнет, это пробокает любая, будет сохнуть очень долго. Нубук сохнет быстро, нубук э, летом гораздо лучше вентиляции подвержен. Э, кроме того, он меньше царапается и в шуварных боевых условиях быстрее чистит. Э, поэтому тоже нубук, но хорошая новость. Э, впервые в Украине, поверьте, это прорыв фирма Gortex, ну фирма Гор, известная, которая делает лучшие ну, биливибралы. У нас есть шанс, что она будет поставлять. для лазер убрану, для, для вот этой обуви, если будет удачное полевое испытание завершено по этой обуви, тут будет стоять а оригинальная картина. Это очень важно, я так считаю.